Всем привет! И снова я с вами. Уже началась вторая часть структура. Ну, продолжим. Я вам уже показала свой рабочий стол. Поехали дальше. Наверное, я вам покажу сначала кровать. У меня вот такая вот большая двухспальная кровать. Не могу ее вместить. Вот такая вот она. Потом у меня тут идут всякие шкафчики. Давайте откроем этот шкаф. Тут очень много костюмов моих. Вот так вот. Там все костюмы, платья. Тут у меня там леж стоит фарфоровая кукла, моя матряшка, Потом э мой том и упаковка от конфет. Это я еще просто не выбросила. Дальше у меня идет шкаф с моей... Нет, говорю, одеждой. Э с постелью. Ну, это общий, так скажем. Дальше, как видите, стоит коляска. Ляске я игралась когда-то, но сейчас я не, не играюсь. Я планирую дать частички. Тут у меня мои маленькие рыбки, рыбки. А вот тут у меня их для них корм всякий, вот такой вот корм, корм. Вот, корм, корм, корм. А это мой крем для рук. Дальше у меня идет комод. Наверное не видно. Ладно, откроем ну, первый комод. Тут у меня лежит летняя одежда. Во втором комоде у меня лежит весенняя одежда и немножко летний. Так. Дальше у нас в трюху лежит вся зимняя одежда. Вся зимняя одежда. И там всякие юбки, Дальше у меня тут и лежит компьютер игрушечный, который мне когда-то игралась, И вот тут вот у меня шкаф, шкаф. Вверху, в самой верхней полочке, как бы вам сделать, чтобы виднее было. Нет. Надо только приближать. Вот там вот всякие игрушки. Тут у меня книжки, все книжки огни борто. Вот он еще там сзади есть. Этот пару столбиков. Потом тут просто книжки разные. Тут у меня папки лежат своими рефератами. Там игрушки бывшие. Там тоже игрушки. Вот. Это такая вот стеклянная. Там стеклянная. Теперь у меня идет трехстворчатый шкаф. Тут у меня все одежда. А тут там одежда. Мне видно одежда одежда и костюмы. И там еще обувь. Тут у меня уже идет балкон. А вот тут всякие тоже игрушки, тут батарея. Чур у меня вот такая вот. Вот такая вот тюль некрасивая. Брала сама. У меня висит еще такой вот веер. Я его привезла с Китая. И так вот выглядит моя комната. Я вам, наверное, не показала кубки, да? Нет, это такие кубки. Призовые места. Подставка для телефона. Мои часы. И давайте же перейдем к обновкам. Часы это моя одна из обновок. Такие часы. Очень плохо видно. О, вот, они золотые. Потом была вторая обновка. Вот такое вот кольцо. Дальше я привезла вчера с Николаева вот такой вот милашный шарфик. Это шарфик с Мишкой. Я его только увидела и не удержалась и купила его. И, милашка. Давайте я покажу его вам на себе. Вот так вот шарфик выглядит на мне. Такой вот милашка Мишка сидит на мне. И вот он, вот такой вот шарфик. Ну, я думаю, что это все. Я думаю, что это все. Я вроде бы вам все показала. Рум-тур закончился. Не забывайте улыбаться, оставайтесь таким счастливым, позитивным. И любите жизнь. И знаете, я вас люблю. Пока-пока.